гляжу я на ваши знакомые твари, такие пригожие сегодня. Сколько вас много, моих одноверцовцев. И мне кажется, что неколи Янка Купала, наш земляк, как раз от нас. Такое створил, верш творю, вельми цікавы, а плечарин. Вы же верши такие родки, помните такие цікавые родки? В шаринском кургане, у червоны маратане. Давайте лучше поспеваем белорусскую песню «Загаем зелененьки». Музыку у вас, чи ви нанімаєте, чи это, може, свою маєте?
А можете пожартовать зараз? Ты каянешь? Господинка. Где? Добрый вечер, шановные гостики. Проходьте, сідайте, господарами себе отшуваете. Добре, мої дорогі, мої мілі господарочки. Надто ж ми раді, каб гэта дихнуть. Скорі ласка, де ж нам тут? Але убачі. Чем під нас? Почастуєш. Я ще була такая молоденькая, зовсім дівчо. Я дом. Зовсім дівчо.
И вот после школы отправили нас бульбу выбирать, да на Могилевщу. И вот распотаровали нас по квартирам. И попала я с четырьмя своими шабровками до деда с бабой. Ну и дед, как вспомню, так и теперь в очах стоит. Борода до пояса, не борода, а бородища. А в усы, ну, как у Шабаева некогда, помните, на картинках такие. А тогда, ну, дед красавец, а тогда гляжу, подошла моя черга дежурить. Это ж так, остальные идут выбирать бульбу, а одна остается дежурить. Ну, и вот пошла я за водой у студню, а студня была воддаль от этого двора. А дед, треба вам сказать, милые мои людцы, был вельми добрый человек, але только тогда, когда киня 3-4 килишки за уши. Вот тогда он такие веселые, такие добрые. Ну, повергусь я в вашем крае. Але тогда, как не закиня, милые мои, ну такие ж был уже серьезный, занадто серьезный. Навод, бывало, мы чужие девчаты и то боялись, тогда тулялись с бабой разом коля плота. В той час, как ему не попадает твоя килишки. Вот было. Так вот, бачите, люди, что было далее. Пошла я за водой, подхожу до этой студни, а як я, чи то я резко упустила это ведро, чи что, раптом бабах, и мое ведро бултыхнулося и прямо на той свет. Господи, что ж робить? И бачу, еще не бачила зраницы, як он этот килишек не закинул. Думаю, что ж я деду скажу? Аж он как раз иде, кажу, дядуля, он-то мой голос так дрожит, бо ведаю, что он уже такий еще не вельми серьезный. Дядулечка, идите сюда. И он подошел. Что у тебя там? Я кажу, ведро упустила. Хоть ты знарок деду чарку подставил. Вот, упустила. Так он, неси кошку. Что? Кого? Я перепыталася. Кошку? А сама не могу явить. Я эта кошка будет ловить ведро. Так? Але у третий раз боюсь и перепытаться. И что только сказала, кошку, нашу кошку. Ну якую ж, нашу. Пошла я за кошкой, милые мои, а сама иду. И не, ну не могу себе уявить, як это она будет ловить это ведро. Чи она это кипчури. Достанете, не достанете. Чи она кипчури уже это свое выкинет и будет ловить. И бедно, так мне ей шкода. Эта кошка такая пригожая была кошка. Ну и пошла ж я. Кажу, бабуля, где наша кошка у хату? Она что на тебе? Да я ведро укинула, утопилась у меня ведро, хотела воды набрать. Так она кажа, вон, коля хлева у куту стоит. Кошка стоит, чина дрессированная. Ну что, я не могу не окучать. Что там, як она кажа? Она кажа, иди вон, коля хлева, пошла я коля хлева. И думаю, у нас на Минщине достают ведра с этим кругом таким, вот палка долгая-долгая, а на конце палки цвик, еще такой долгий, и он приходит. И тогда в этой палке берешь ведро, а тут кошкой, думаю, иду до хлева, думаю, а что та кошка, коли хлева будет робить, шаму я подыхожу, а тогда, ну, повертелась, нема кошки, иду назад. Бабуля, ну нема кошки, где она могла деться с раницы? Она кажет, да на что она тебе? А, да что ты не нашла. Ты вон же, вон, коля хлева. И показывай мне, вон палку, бачишь. Тогда с другого боку коля хлева, убачила я эту палку. И тогда кажу, а боже на мой, у нас же на меньшине николи никто так кошкой не называет. У нас зусім по-другому. Во, Беларусь же великая и богатая словами. У вас так, у нас так. Во, як було, ведь вот так було мне такого. Ну, бачите. Больше мне не было. Ну, тоже цікаво. Ні вам нас, ні віза. Горелки розу мелкий. На печи есть это горбатый. Заховатый. Белашка. Белашка не тебя. Частуйся. Сказала. Мусить долго хочу посидеть. А чем ты, ну как поел. Ну, добро. А чем ты, скажи, мистерка, занимаешься? Ты вось, сбираю, приказки, шарты, анекдоты, а мой же город.
Наш Нестерка без примуки из лавки не сварится. Мужики хором даять, а бабы на собрании.
Як это нашу жизнь? Шелка! Шелка! А ну-ка, режь! Ну, давайте, ребятки.